Ребят, всем привет! Вы на моем канале. Сегодня у меня будет проходить вечерний влог. И да, мы с вами начинаем. Идем в огород к костру. Ребят, я, сейчас уже вышла. Вот как вы видите, какой вечер на улице. Сейчас я хочу зайти в предбанник за газетами, потому что у нас костер. Так. Не случайно. Я возьму вот эти вот бумажки. И возьму вот тут лежат газеты. Все, теперь можно идти. Так, хватит орать. Что случилось? Так, успокоились. Короче, мы тут разбираемся. Все разошлись. И меня немножко видно. Вот, кстати, Лиза к нам приехала. Вот тут вот Алёша. А вот это Илюша. Это Соня. Вот наш костюм. О, у тебя. Ну, такая прикольная прическа. Ну, блин, я его не могу сейчас показать. Вот, смотрите, Ты что, у нас лук тут... поджечь? Алёш, ты что, дурак, что ли? Что ты делаешь? Ладно, я траву поджечь. Вот туда, вот, нет, вот туда в костер. Хочу вам показать наши фонарики тут все. Ну, не знаю, будет ли меня видно. Короче, вот у нас тут горох стоит, заросли гороха. Вот как вы видите, уже, да, вечер. И вот фонарик загорелся. Вот он, вот он, вот он. Так. Что, где он? У нас еще есть фонарики. Так, конечно, сейчас вам покажу вот эти вот гирлянды. А, вот еще два фонарика стоят, но они только не загорелись. Дальше. Так, у нас вышел папа. Вот, мы тут у костра, хочу вот сюда, вот сюда. Ты что, траву поджечь хочешь? Такой прикольный костер. Так, тепло у него. Так Ты все уютно. хочешь пожар в огороде? Ну-ка, Алёша, там папа вышел. Ладно. Иди сюда. Да не бойся, Лиза, ничего не будет. Смотри, сейчас я зажгу вот эту палочку. Можно мне это сделать? Ну, подожди, да, я сейчас сначала. А можно мне один? У тебя вон большая палочка есть. Леха, если я тебе взамен дам вот эту? Нет. Положи ее. Так аккуратно полосай. Положи. Положи сюда. Я знаю, куда ее. Так, ну-ка, хватит ссориться, вы достали уже. Там внизу. Мы в костре. Кстати, мы всю картошку просто скопали. Не ползай с палкой горячей. Куда пошел сейчас? А есть палочка? Я что, кому говорю-то, а? Такая же. Я не знаю, надо найти. Не, так что это? Ходит он с огнем, Это не играет. палочка. Не играю. Она даже не загорится. Горит. Не смотри. Потушу вообще вот это налью и все. Ну, для меня самое худшее место. Ну, спасибо, Соня. Да что ты, Илья, девочкам так-то надо уступать. Вы мне мешаете? Стоп. Кстати, мы всю картошку скопали. Сегодня закончили. Вчера начали, сегодня закончили. Один день. На камере кажется, что небо тоже длинное.
Я, Алёша. Никаких горячих нет, но они конечно были, но сейчас, конечно, нет. Около парника, потому что я ушла туда и просто да, и хожу тут вот дрова, хочу маленькую палочку, но, блин, вообще ничего не видно. Может быть попробовать фонарик включить. Вот я включила, короче, фонарик. Я палочку хочу найти. Палочку хочу найти. Зашла куда-то. Маленькую. Маленькую. Не нашли палочки. Ой. Папа, короче, забыл. О! Чё, где Илья? Ну, не знаю. Ой, а у меня не получается. Ну да, конечно, Илья, потушил. Как? Чем? Еще палец. Все. Вот не надо ничего кидать, Алексей, видишь, Сейчас я даже выключу костра фонарик. нету. Да. Наварили мы кашу до дна. Да блин, ничего не пихайте. Надо кассету. Уйди. Надо, чтобы разжегся Алексей. огонь. Да потому что вы что-то накидали. Фу, Соня. Так тут, как бы тут бумажки, Ну, если да. что. Вот, все загорелось. О, это прощай. Почему-то весь дым, блин, на несу меня. ничего. О, господи, почему весь дым на меня? Алексей. Так, я хочу бумажку взять. Есть. Есть, я, короче, взяла палочку. Мне кажется, это будет выход из ситуации. Бежим к костру. Я взяла бумажки, Зачем? чтобы разжечь. Так разгорится. Ну, все понятно. Зря ходила. А эту палку надо? Машина, походу. Что махать-то? Что было? Спасибо, папа. Все. Можем выживать. А мне не выходит. Алёша, подай мне. Сейчас Хватит подожди. бумагу жечь, я сказал. Это для макулатуры. Это реально. Да. Новая палочка. Ага, прикольно. У меня не выходит. Сейчас, так ты должна еще немножко подождать. Давай я тебе сделаю. Я так тут удобно пристроилась, потому что у меня тут железка, я на нее наклонилась. Так что сейчас жгу палочку. Вау, а теперь это наш свет. Стой. Прикольно еще вот. Это наш смотрите, я свет. жгу палочку, и Да, мы- мне очень тепло, мне очень тепло руками, мне очень тепло. Надо сделать фоточку. Где? Вы видите, блин? Мне тоже нужно. И тут вон где-то папа принес. О, Алёша, где все палки? Я их вон туда положу. Ну, ой, я просто забыл, что это папа принес. Угу. Такие искры тут так вот летят. Да, Вообще шашлыки жарят. такой прикольный огонь. Шашлыки на углях жарят.
У меня вот какой. У нас на деревья. Смотрите, девочки. Ого, у меня вон. Нельзя как себе поносить. Слушайте, у кого глаза горят, поднимите руки. Мне нравится на костер смотреть. Тогда у тебя глаза Так загорят. прикольно. Нет. У меня вот эти горят. Мне кажется, очень прикольный влог получается. Осторожно, Что случилось, Соня? меня не подожги. Это Прикольный наши влог факела. получается. Вообще. Подожди. Очень прикольно. О, О, Алёша! да ты просто... Вообще. Ну-ка, фу, убери. Аккуратно. Алёша! Я пошел в темноту. Нет. Нет, я сказала. Хочешь поделюсь? Нет, не надо, я пошла за Лёшей. Вот, хочу показать, не могу, знаешь. Алёша! Сюда иди, новый огонь делай. Можно я сяду? Я села. Стой. Я факел сделаю себе. Вот, у меня нет никакой палки. Стой, подожди, Алёша их куда-то убрал. Алёша, ты куда их убрал? Я их вот туда убрал. Зачем? Кто тебя просил? Нет, папа все палки убрал. Значит, куда ты положил. Во, вообще просто трэш. Бам, бам, ой. Бэнь, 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 бэнь. Я лучше буду стоя. Такой прикольный вечерний влог. И закончится он тоже на улице. Ну-ка, стой, Можете посмотреть фоточки на ВКонтакте, потому что я их выложу обязательно. Да. Можете посмотреть на мои странички. И вы должны добавиться ко мне в друзья, чтобы вы смотрели мою историю самым первым. И очень это будет классно. Когда-нибудь тоже или завтра, может быть, сниму тоже такой же вечерний влог. Но уже с Соней. Аккуратно. Вот, короче, сейчас смотрю в костер, у меня просто костер в глазах. прикольный у нас костер. Это не костер, это целый кострищ. Так, надо еще будет запостить фоточки в Инстаграм, ВКонтакт. Можно мне? Держи. Ну что, ребят, мне кажется, надо заканчивать это видео, потому что я сейчас его прямо выложу. У меня тут ловит Wi-Fi. И давайте всем пока-пока. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Да, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Пока!